Приветик, мы с вами давно уже не общались. Очень давно. Это мое видео. Еще одно. Конечно, не в Роблоксе, но теперь постараюсь вылаживать очень много. Это туториал, как сделать такой стилус и для планшета, и для телефона. Например, я сделала стилус для своего планшетика. Это Samsung, как говорится. Он немного барахлит. Вот, теперь он работает. Ну, он барахлит очень. За то, что он сейчас не такой мокрый, короче. И, типа, надо его промочить, но то, что он работает, вот. Работает так, как говорится, хорошо. Как раз сейчас я сделаю себе запасной стилус. Этот стилус будет из вот этой ручки. Или давайте поищем какую-нибудь другую красивую. Нашла я тут, короче, такую розовую ручку. Тоже, мне кажется, подходит. У меня есть уже стилус с Куроми, моей любименькой. И, в принципе, Куроми меня не подводит. Только планшет становится мокрым немножко. Вот, типа... Ну, он немного вот барахлит, как вы видите. Барахлит, короче. Немного этот стилус, но ничего. Вот такой вот у меня стилус. Давайте начнем его делать. Возьмем любую ручку и давайте снимем с нее вот эту вот покрышечку и вот пасту. Стилус можно сделать даже с этой стороны, мне кажется, даже если она не открывается, так как она у меня не открывается. После того, как мы достали пасту, давайте возьмем колпачок и, как говорится, туда уже его засунем. Кроме у меня без колпачка. И тоже так нормально, если честно. Надо будет взять с ванны или с какой-то там у вас комнаты, я не знаю, ватный диск, промочить его и выжать хорошенько. Вот у меня что получилось. Теперь этот ватный диск надо взять и так вот поставить на эту сторону. Можно даже на эту ставить, но я решила поставить на эту сторону. И окончательный момент. Теперь я взяла такую резинку и давайте ее обмотаем вокруг нашего ватного диска. Вот я уже обмотала, и вот такой стилус у нас получился. Довольно-таки красивый. Давайте попробуем с ним поуправлять. Вот. Вот, в принципе, получается даже. Ну, немного также моросит, но уже не так много, если честно. Вообще не так много моросит. И это меня радует уже. Может, я буду использовать этот стилус в роликах или этот. Проголосуйте в комментариях. Или буду по очереди. Вот так. Всем пока. Надеюсь, помогла.